поехали. Замена 12-вольтовой батареи. Демонтаж достаточно простой. Но советую использовать средства автоматизации. Сейчас нам необходимо вытащить корпус салонного фильтра, чтобы увидеть батарею. Вынимаем заглушку салонного фильтра, сам фильтр. Просто убираем в сторону верхнюю часть корпуса салонного фильтра. И сейчас задача выкрутить вот эти вот два болтика, чтобы вытащить сам корпус салонного фильтра. Вот, собственно, под крышкой батарея. Сейчас нам надо отсоединить разъем и вытащить заглушку, которая отсоединяет восководную батарею от автомобиля, скажем так. Все, отсоединили. Теперь можем приступать к демонтажу батареи. Сначала снимаем крышку, видим там предохранители аккумулятора. Откручиваем крепление аккумулятора. Вот в такой нехитрой позе. И откручиваем второе крепление аккумулятора.
Прессовый контакт снимаем. Для удобства рожания аккумулятора снимаем верхнюю часть одного кронштейна. А он в общем снимется. Заворачиваем его так, чтобы вот Да. он как бы выходил торцом. И тогда он кое-как с визгами, пизгами. Наверное, может быть, пожалуйста, выходи. Вышел. Малыш, сука.